Когда душа плачет, я смеюсь, а это значит черством как сухарь я не стал. Да и как иначе это радует. Есть надежда на спасение, мысли снова на бумаге, в голове опять движение. Я не знаю, что произойдет, если вдруг не стану чувствовать, мыслить, ощущать, забывать обманы, если стану как на светской вечерине себя вести, если стану всех любить. Как меня спасти от пустой богемной жизни, издержек капитализма, спортивных машин, глупых женщин, постоянных вечерин, беспробудных, бесчувственных, пустых как пробка, похожих в сущности на любую VIP-парковку. Снаружи все дорого и чинно, пафосно, а внутри все пусто, грустно и уже невкусно. Дорогие вина, рестораны, фитнес-бары, душа просит пощады. Нельзя, так у нас надо. Детских фотографий листаю, фотоальбом, краски оживают, превращаются в узоры, жизнь собираю из картинок в панорамы. Все не так уж плохо, значит, так и надо. Детских фотографий листаю, фотоальбом, краски оживают, превращаются в узоры, жизнь собираю из картинок в панораму. Все не так уж плохо, значит, так и надо. Что ты говоришь мне, друг, что ты поднялся? Поздравляю, вот твой билет в другое царство. Некоторым там хорошо, некоторым прохладно. Каждый выбирает по себе дорогу, так надо. Мне в свою очередь неплохо. И в этом мире, там, где бани с пивом, люди душой красивы, где рыбалка с дедом хороша зимой и летом, где душа чиста, как кристалл, заигравший светом. В этом мире есть все: любовь и ненависть, грусть и страсть, немного зависть, все больше ревность. Здесь есть жизнь, а главное, есть мечта. По определению к нам близка и далека, вокруг только люди, что верят в тебя и ценят, за душу цепляет, где-то в глубине греет. Осознавать приятно, что ты нужен, что живешь. Это настоящий мир, не впитавший ложь. Детских фотографий листаю, фотоальбом, краски оживают, превращаются в узоры, жизнь собираю из картинок в панорамы. Все не так уж плохо, значит, так и надо. Детских фотографий листаю, фотоальбом, краски оживают, превращаются в узоры, жизнь собираю из картинок в панораму. Все не так уж плохо, значит, так и надо. Зачем вся суета и все дела крутить повыгодней, чтобы все святое навсегда из жизни выкинуть и бояться выйти на улицу без охраны? Этого ты и хотел, значит, так тебе и надо. Дома с камерами, датчиками, охрана с рациями. Себя почувствуй в собственной стране иностранцем, засранцем, не сделавшим ничего для людей, в окружении шакалов, питцев и людей. Ты для этого жил, ты в это верил, чтобы не вылазить из Мерседеса с задней двери и в закрытых клубах видеть все те же лица. Ты хотел открыть столицу, а она смогла закрыться по одним и тем же местам. Как тараканы бегаете, суетитесь, а на вас стоят капканы, расставляют сети. Дело ЮКОС и Сибнефти, богатые тоже плачут, это знают даже дети. Детских фотографий листаю, фотоальбом, краски оживают, превращаются в узоры, жизнь собираю из картинок в панорамы. Все не так уж плохо, значит, так и надо. Детских фотографий листаю, фотоальбом, краски оживают, превращаются в узоры, жизнь собираю из картинок в панораму. Все не так уж плохо, значит, так и надо.